Здравствуйте, это прогноз погоды на АТВ. Меня зовут Александр Ильин, я актер Русского драматического театра имени Николая Бестужева. Сейчас расскажу, что нас ждет за окном в понедельник, 22 апреля. Как сообщает Гидрометцентр, по северным районам облачно. Днем +6, ночью -3. Порывы ветра до 9 метров в секунду. В южных районах облачно и небольшой снег с дождем. Несмотря на это, днем ожидается незначительное потепление до +10, ночью без изменений, ровно 0. Скорость ветра 13 метров в секунду. В западной части Бурятии облачно, без осадков, днем +5, ночью ожидается похолодание до -7. Порывы ветра до 9 метров в секунду. В Улан-Удэ облачно, днем +8, ночью 0. Ветер по-прежнему сильный, его максимальная скорость 15 метров в секунду. Будьте осторожны. На этом я с вами прощаюсь и жду вас в гости, ведь главное событие в театре – это встреча с вами. Меня зовут Александр Ильин, еще увидимся. Улан-Удэнский ЛВРЗ приглашает на работу токарей, операторов станков с программным управлением, фрезеровщиков, маляров, электромонтеров, сверловщиков. Опыт работы не требуется, обучим каждого. Компенсация авиа и железнодорожного проездов. Санаторно-курортное лечение работников и членов их семей. Отдых детей в детских лагерях. Адрес: проходная ЛВРЗ, улица Лимонова, 2Б.